положительную тенденцию к росту. Тем не менее, ну, вот как-то интуитивно все здесь в зале ощущают, что есть отрицательная тенденция вообще в целом экономическая ситуация, общественно-политическая. А как так может быть, что есть негативная тенденция да, в обществе, а вот социологи типа Чабанова и Капатько говорят, что у Шишатского есть позитивные тенденции к росту. Вот как вы можете прокомментировать? Вот вы просто это в контексте того, что сказали, что могут быть сливные бачки всякие в плане социологии. Вот Знаете, это где-то тут или это не ну, тут? Мне тяжко в принципе сказать, я скажу честно, мне тяжко сказать, что это все конкретное выпадку, но реально в принципе есть ситуации, когда первая персона, несмотря на... Негативні тенденції там, навколо в принципі, викликати достатньо високий рівень довіри. Тобто, класичний приклад в цьому, грубо кажучи, там, ну, найближчий приклад мабуть, для вас це приклад Лук'янченка. Тобто, попри те, що є дуже багато претензій до нього, але в той же час за людину три рази заголосувати. Тобто, в принципі, ми можемо там взяти вищий приклад, дальше, тобто, це Кріборог. Коли ну здавалося б, це були найгірші дороги в Україні, але за людину завжди голосувала за Любовінка, колишня мера голосувала чотири рази. Тобто був приклад Чернівців, коли ну я бажаю, що. Э, место, в том числе, в Кыргызстане, где 2 часа на добу достаточно долго вода, но в то же время уровень доверия до него был очень высокий, в протяжении 4 столетий. То есть, тут, моменти, але, того, що, ну, ну, на самом деле, могут быть определенные моменты. Но говорить о том, что на тенденция позитивно ущербствовала, это на совести Это на совести Копатько. я хотел сказать, что Копатько, вот вы не сказали, но Копатько всегда говорил, Рейтинг партии региона падает, а у э, оппозиции не растет. Но мы учились все в школе и знаем, что где-то если падает, то где-то должно расти. А он всегда это подчеркивает. Да, до нуля упал, а, э, а упал в оппозиции и не вырос. А куда уелся этот рейтинг, трудно сказать. Поэтому мы все знаем, мы все смотрим, и копать по всех передачах усустит если коротко, вот, допустим, житель Донбасса, если коротко, послушав все здесь выше сказано, такая навязчивая мысль. Кирилл Чаркашин сказал, ну если вот поменять власть, ну это ничего нам не даст. Согласен. Может быть форму власти поменять? Ну це насправді один, я, я... зараз за трошки, але є один із головних передвиборчих міфів, що за кого не голосуєш, одно получиш шайку. Тобто, в принципі, е... ну насправді це один із міфів. Тому що, якщо не міняти нічого, нічого не міняти. Можна. Можна? От є людина просто дуже розкупала. Добре, добре добре. Знаете, вот я э, слушаю э, все здесь высказывания, я руководитель областной организации политической партии «Фронтсмен». Мария Васильевна улыбается. Знаете, э, чтобы говорить об оппозиции в Донецкой области, здесь нужно прожить при нынешнем власти хотя бы полгода. А оппозиция есть. Оппозиция участвует в всеразличных мероприятиях, которые по защите школ, по защите больниц, депутатский корпус поднимает вопросы о неправомерных поднятия тарифов на ЖКХ. Но поверьте мне, если на сессии городского совета депутат от какой-то оппозиционной партии поставит вопрос, то сидит 99% представителей партии регионов. И из 100 вопросов, которые поднимает оппозиционная партия, в итоге до логического конца, то есть решения положительного, доходит 2-3. Пример я могу привести город Мариуполь, где у нас 4 депутата городского совета от фантазии. 62 участка земли выделили незаконно в поселке Виноградном, которые вообще не относятся к городу Мариуполю. Сессия городского совета. Так не делали вчера суд. Год мы поднимали эту проблему, год вот поднимали эту проблему.